Здравствуйте. Bonjour, Вы можете представить, pouvez-vous vous présenter? Меня Comment зовут vous vous appelez? Алена. Je m'appelle Полное имя Aliona, Елена. c'est Мне Elena, 48 лет. j'ai 48 ans. Интересно. Значит, Алена и Intéressant. Елена, Это Aliona одно и et то же. Elena, c'est la même Да. chose. Ну, это такое имя. Алена вообще это имя из сказки. Aliona, c'est dans les Аленушка и contes, братец Иванушка. Ну, dans можно le называть conte Елену avec Алена. Иванушка. Всех Елен можно Vous называть pouvez Алена. Я m'appeler Алена. Aliona ou То есть у меня Elena, c'est полное pareil. имя Алена, меня, ну как, краткая Алена, Елена Анатольевна меня зовут дети, а за глаза Les Алена enfants m'appellent тоже. Eliena. и что вы предпочитаете, Алена? Qu'est-ce que vous Aliona. préférez? Да. Aliona, bien sûr. Елена Анатольевна, я у детей, а их мамы Pour зовут les меня enfants, Алена c'est тоже, Elena когда, avec вот le так. patronyme. И сколько, Когда они с детьми. сколько вам лет? Avec les enfants. 48. 48? J'ai 48 ans. Поздравляю. Чего? Je vous Вы в félicite. форме. А, Vous êtes en спасибо. forme? И как вы узнали о наше агентство? Comment avez-vous В entendu parler de notre интернете. agence? Sur Internet. Там решила начать новую жизнь. Там? J'ai décidé Новую de жизнь changer ma решила vie. начать. de Ну faire так у une нас nouvelle vie. говорят. C'est comme ça qu'on dit chez nous. Решила начать новую жизнь. Почему? Вы недавно разошлись? Да, Ça fait я, pas longtemps que vous ну, êtes séparés? я развелась вот совсем Je me suis недавно, в конце divorcée августа, à la а fin уже août. отношений не было нормальных, La relation достаточно n'était давно, ну, plus несколько лет. То есть, intéressante. я решила прекратить. И у вас есть J'ai дети? У меня décidé ребенок d'arrêter. 12 лет, девочка. J'ai une fille de 12 ans. И ваша девушка осталась с вами, да? Конечно. Мгм. Et votre fille vit avec vous, n'est-ce pas? Oui. Как вы можете описывать ваш Comment характер? pourriez-vous décrire votre Характер? caractère? Мгм. У меня легкий достаточно характер, я J'ai un caractère оптимистка. facile, je suis optimiste, Мне хорошо сейчас, и я Je вообще suis очень bien en легко ce на moment. все реагирую. Мгм. je Верю réagis в светлое très bien à будущее. tout. Je crois Несмотря à на un свой futur возраст, наверное, heureux. но верю в En какие-то dépit de mon чудеса до âge, сих пор. je crois encore aux Тайно miracles. верю в Деда Мороза. Ну, Je у вас crois это secrètement Санта-Клаус. au Père Noël. Ну, у меня все хорошо и внутри, и У м- снаружи. Я люблю. Tout va bien chez Ну, я moi, люблю, когда всем à l'intérieur, à хорошо l'extérieur. вокруг. Мгм. J'aime quand tout se passe Я bien autour de счастливый moi. человек. Ну, я так Je себя suis une femme ощущаю, heureuse. достаточно счастливым человеком. У вас семейные ценности? Да. Vous avez des valeurs Да. familiales, je vois. Oui. Мгм. И кем вы работаете? Учителем. Quelle est votre profession? Ну, я работаю с маленькими Enseignante. детьми. Je travaille avec des Вот, petits-enfants от 4 до 11 лет. de 4 à 11 ans. Это группы раннего развития сначала, Ага. то есть песенки, стишки, On fait des игры. chansons, des jeux. группы небольшие. Вообще C'est мне des очень petits нравится groupes. все, что я J'aime делаю, beaucoup и я ça, стараюсь ce получать que от je fais. всего удовольствие. Je reçois beaucoup de plaisir de ce que je fais. Дети от 4 До 11. Des enfants de 4 à 11 ans. Мгм. Ну, такой начальный английский у детей. То есть я с ними Ils ont un играю, anglais пою débutant. песенки. On chante, on fait des jeux. Предпочитаете, Ah, vous enseignez l'anglais? Ну, у маленьких. у Oui, маленьких? aux enfants. Да. Я со взрослыми не работаю, только с маленькими. Je ne travaille pas avec les Ну, вот adultes. самое начало. Самые первые фразы, там, On fait les игры, premières стишки. étapes, les Да, jeux. Да. Perfectly? Alors, Yes. votre anglais est Ну, parfait? I don't know. Okay. So your English is good, I suppose. Votre anglais I est bon speak alors? English with my children, but when I speak English with adults, I nervous and worry because I understand Quand je parle anglais avec les English, adultes, c'est plus harder difficile near when native speaker. parce que je ne suis pas, je n'ai pas l'habitude de communiquer avec des personnes natives en anglais. Вы уже давно изучали английский? Ça fait longtemps que Ну, vous в étudiez l'anglais? университете я вообще учитель начальных классов. Мгм. Moi, j'ai fait mon diplôme en Но université так comme получилось, что enseignante мне предложили, débutante. то есть у меня еще я учила на курсах английский, и мне Мгм. предложили в étudié начальных l'anglais классах, ну вот именно с маленькими À детками. l'école et То есть après это on m'a тоже proposé de начальные классы, travailler по сути дела, pour ну то les есть 4 classes года. Это когда у d'enfants. меня ребенок собственный родился,
Я вот решила попробовать с ней, и потом образование у меня педагогическое, Quand j'ai eu и ma все fille, получается, и все довольны. j'ai commencé avec ma petite fille et puis après j'ai fait à l'université. Какие критерии важны для вас? Quels sont les critères importants pour vous Чтобы был concernant un homme? надежный, умный, Qu'il soit fiable, intelligent, обязательно умный. obligatoirement intelligent. Я Pourquoi? умных люблю. J'aime les hommes Мне intelligents. интересно с умными. Я хочу гордиться мужчиной. Je veux être fière Да, de вот mon это, homme. знаете, самое главное. Если я не буду Vous savez, гордиться, c'est я le не plus полюблю important. мужчину. То Si есть je ne suis мне pas не fière de mon нужно homme, je ne peux выезжать pas за l'aimer. границу обязательно. Je То ne veux есть pas это forcément не partir à цель l'étranger. уехать за C'est pas mon границу. but de partir. То есть вообще не цель. Я достаточно себя Absolument pas un комфортно but. здесь чувствую. Je У me sens меня bien хорошие ici, родители, у меня j'ai хорошая des bons семья. parents, j'ai une bonne famille У меня есть папа, за которым J'ai я un себя père хорошо чувствую, поверьте. То avec есть qui je не me цель sens très bien. уехать. Mon but n'est pas Ну, de я partir, хочу мужчин, чтобы рядом был человек, mais je voudrais qu'à côté de который, moi, je rencontre за un homme которого я буду любить. А любить я que je могу, vais если aimer. буду гордиться. Вот я et je точно это l'aimerai знаю. seulement si je suis Мне fière de надо lui. гордиться мужчиной, который рядом со мной. Я должна чувствовать защищенной себя Je dois рядом me с sentir ним. protégée Ну, à это вот я côté de просто lui. знаю о себе такое. C'est Я ce que je sais папой sur своим moi. гордилась всегда. Je suis fière de Сейчас mon père, горжусь. toujours été fière. Я гордилась, ну, Сколько ему лет? моему Il папе a quel âge? 71. Mon père a Да. 71 ans. Ну, он в Украине. Есть у меня мама, конечно. Oui, ma Я и mère est мамой vivante, горжусь, да. Но et вы je же о suis fière de мужчине ma mère говорите, aussi. я просто... Mais vous parlez des hommes. У меня мама зауч Дома детского творчества. Ma mère travaille dans Нет, le они domaine развелись, artistique. когда я ребенком была. То есть у папы Ils se sont своя séparés семья, quand у меня j'étais там toute petite. есть брат старший, младший, сестра Mon père s'est младшая. remarié Они все юристы. et j'ai И des папа, demi-sœurs. Ils sont tous и avocats. брат, сестра, и моя бабушка. Да? Ну вот так семья, да, такая. On a une А famille comme мама ça. работает заучим в Доме детского творчества. Ну, папа уже в отставке, потому что до Mon père est déjà à la 65 лет retraite. можно работать на его Il a pris sa должности retraite à было. 65 ans. Вот. То есть я же говорю, я себя очень комфортно тут чувствую. Je me sens ici très Non. confortable en Ukraine. Я решила попробовать. J'ai simplement décidé d'essayer. Да. Vous avez vécu Так toute я votre vie вообще à коренная Kiev киевлянка. И Oui, je мама suis родилась une в Киеве, папа и femme моя de бабушка, и et tous прабабушка, mes, и mes parents sont прадедушка. tous nés à Я Kiev. коренная киевлянка. Ну вот On так. est tous de Kiev. Я на Подоле родилась. Ну, Je suis это née à ниже Подолье. немножечко. C'est un Тут caractère- ехать на un- метро 7 минут. C'est un quartier au Да. bord du Вот. И Dniepr. работаю в Доме детского bas de творчества Kiev. Подольского района. Тоже красивое здание 18 века. Мне все нравится. Je travaille Просто là-bas решила dans un bâtiment попробовать. très beau. И уехать в другой стране, это вам не пугает? Et partir dans un autre pays, ça ne Ну, vous fait pas peur? Если, понимаете, я пугает, но comprenez? я же нормальный Bien человек, sûr конечно, que ça fait пугает. peur. То есть, если, Je suis une понимаете, femme такое normale. же время у нас было. Если бы ради того, чтобы уехать, я бы могла уже уехать. Ну, Si правда. c'était simplement le То есть but, я бы dans le but de вот ради partir, je того, serais déjà чтобы parti. уехать, я никогда не стремилась как цель J'ai jamais eu уехать. pour То objectif есть de уехать partir просто de ради l'Ukraine. уехать нет. И сейчас просто уехать я не хочу. Это не Simplement цель. partir, je ne veux pas, ce n'est pas un Если but. будет кому, я уеду. Si Ah, c'est pour если нет, quelqu'un, я не oui, уеду. je Ну, вот partirai. Значит, Sinon, non. это любовь. Да. Donc votre but, c'est l'amour. И рядом человек, к которому можно ехать. Et être à côté d'un Просто так homme никогда avec не qui je Ваша pourrais дочь, partir. она- Et votre fille, elle est prête à cela? Понимаете, дети сейчас как другие абсолютно. Vous savez, Дочке maintenant, les интересно jeunes, будет, это я точно ils sont знаю. différents. Ей вообще Je это sais que ma интересно. fille, ça sera Ей intéressant все pour elle. интересно. Ей Elle 12 лет. intéresse à tout. Elle Она a у 12 меня ans. очень необычная. Elle est très Она particulière. поет, увлекается информатикой. Elle Хорошо aime beaucoup поет, l'informatique. действительно, такой вот голос. Ну, сейчас я бы не буду, Elle a une не très буду belle voix. показывать, ну, просто действительно необычный голос у ребенка. Но она не хочет Elle a этим vraiment une заниматься très, très belle voix. профессионально. Она Elle очень voudrait хочет devenir заниматься chanteuse. информатикой, она ходит на Et de курсы. То есть l'informatique ей aussi, elle интересно fait des все, cours вот она d'informatique. настолько Elle открыта s'intéresse à tout. миру, ей интересно. Я Le вообще monde думаю, est знаете, intéressant говорят, pour elle. человек мира. Ну вот она из того поколения, который Elle est de cette человек мира. génération, Ну это мне d'une так кажется. femme И du вы уже monde. были в Европе? Vous êtes Я déjà allé en была Europe? давно. Да, давно. Да, Oui, я très была longtemps. во Франции, ну то есть J'étais en такой France, провинциальный был городок почти. dans une petite ville Такая provinciale. countryside, знаете. Как? Ну совсем маленький городок на Une границе toute с petite Бельгией. ville à la Я frontière с avec la детьми Belgique. ездила.
J'allais avec des enfants. J'amenais un groupe. C'était il y a très longtemps. J'étais en Pologne aussi. Мне так скучно там было. Mais c'était tellement ennuyeux. Ну, потому что мы месяц жили за городом. On a vécu pendant un mois dans un tout petit провинция. village en province. И нас возили на экскурсии пару раз. Ну, On a fait que des excursions de temps en temps. Vous aimez quand il y a beaucoup de mouvements? Vous savez, plus maintenant. À l'époque, oui, j'avais 23 ans. Je voulais du mouvement. Vous avez déjà eu des demandes d'hommes dans notre agence? De votre agence, non, jamais. Mais j'ai décidé d'essayer sur d'autres sites de rencontres. Там много очень. То есть у вас же нет так вот напрямую. А там можно напрямую. Ну как напрямую? Et sur les sites où on peut choisir nous-mêmes, les femmes. Donc on peut faire des demandes à des hommes. Et je choisis avec qui je veux communiquer. Oui, donc vous choisissez. Je peux choisir. Je voulais comprendre comment ça marche et essayer. Oui, dans notre agence, vous devez attendre qu'il y ait des hommes qui fassent des demandes. Oui, avec vous, je ne peux pas choisir. Mais là, sur le site de rencontre, je peux choisir. Единственное, у меня тип такой, я так поняла, что больше как-то Востока, я не хочу на Восток совсем. La chose que j'ai compris, c'est que je ne veux pas aller à l'Est. Vous avez des amis qui se sont mariés avec des étrangers? Ну, у меня лично нет. У меня просто подружка моя детства des amis personnels, в Канаду жить. Да. Mais je connais une femme qui est allée vivre au Canada. Elle vit à Edmonton avec son mari. Elle a eu 2 filles déjà. Ну, отсюда они уехали. Ils sont partis d'ici. Ну, лично у меня нет. Ну, у меня у подружек есть подружки, опять же, которые вышли замуж. Oui, Но у меня никогда не было цели вот уехать. Mais j'ai jamais eu le but de partir à l'étranger. J'ai été mariée pendant 21 ans. Я верная была жена. J'étais une femme fidèle. J'ai jamais trompé mon mari. Просто вот говорю. Je parle simplement. Я вот вышла замуж, жила с мужем. И не думала никуда уезжать. J'étais mariée, j'ai jamais pensé à partir. Мне казалось, что я как-то мне тяжело, наверное, будет с иностранцем. Ну, разные книги, разный менталитет, разные мультфильмы смотрели. Avec un étranger, je sais pas, on aurait une mentalité différente. On a vu des films différents. Mais maintenant, la mentalité a changé. J'aimerais essayer, j'aimerais échanger. Merci beaucoup.